подведу реснички, и станут мои глазки, как у хитрой лисички. А я пойду пройдусь по твоему переулку, и рядом с твоей хатой возьму остановлюсь. А я пойду пройдусь по твоему переулку, и рядом с твоей хатой возьму остановлюсь и погляжу сурово. Тебя спрошу, а что ж ты не держишь свое слово? Не держишь свое слово, и до меня не ходишь, и на другую смотришь, и с нею хороводишь. Не держишь свое слово, и до меня не ходишь, и на другую смотришь, и с нею хороводишь. Не уроню слезинки, по сердцу будет больно, а надо мной смеется соперница довольна. Ходи до ее хаты, води с ней хороводы, но знай, любить я буду сильнее год от года. Ходи до ее хаты, води с ней хороводы, но знай, любить я буду сильнее год от года. А я накрашу губки и подведу реснички, и станут мои глазки, как у хитрой лисички. А я пойду пройдусь по твоему переулку, и рядом с твоей хатой возьму остановлюсь. А я пойду пройдусь по твоему переулку, и рядом с твоей хатой возьму остановлюсь. Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна и хорошей, доброй песни. Здравствуйте! В эфире программа «Искры камина». И сегодня у нас в гостях гости из города Троицка Михаил и Мария Гавриловы. Здравствуйте. Совсем недавно во Дворце железнодорожников с большим успехом прошел концерт вашего коллектива. Коллектив называется «Родник», из города Троицка. Вот несколько слов о городе, ваши ощущения, как вы там живете, чем дышите, творческие настроения. Мы не троичане. Сами не троичане. Нет. Приехали по распределению в город Троицк и остались. Сколько лет вы уже живете? Более 30 лет мы здесь живем. Троичане. Ну, уже прикипели, полюбили этот город, потому что город очень интересный. Он старинный город, созданный по приказу Екатерины, графом Неплюевым. На пути шелковом, великом шелковом пути наш город. Старинные здания, его даже называют музей под открытым небом. А сколько талантов в городе Троицке. Мне кажется, каждый второй у нас пишет стихи, пишет картины, что-то лепит, что-то изготовляет. Потому что, когда собираются большие творческие мероприятия, то яблоку негде упасть. И мы очень рады, что мы стали троичанами, потому что какой-то особый колорит, национальный, восточный, европейский, наложил отпечаток на троичанина. Это образ высококультурного, интеллигентного человека. В моей судьбе лично вот Маша сыграла определенную тоже роль. На моей свадьбе она была, что у нас Автором сценария и режиссуры свадебного обряда была моя дипломная работа. защищала диплом. На 5. И, как показала жизнь,
эта свадьба дала толчок к 40-летию совместной жизни. То есть Это жизнь 40 поставила. лет назад Жизнь было. поставила Сколько оценку. руки? Зыковы живут 40 лет. Так, на меня не переходим, мы говорим сегодня о вас. Я думаю, зритель с интересом смотрит на наших героев и ждет какой-то хороший концертный песни, номер. концертный номер. Давайте посмотрим. посмотрим. Загораются звезды ранние, в сердце девичьем играет кровь. Ой, ты, ночка, ночь весенняя, первая моя любовь. Ой, ты, ночка, ночь весенняя, первая моя любовь. Думы девичьи неспокойные, на свидание первый раз иду. Ой, ты, ночка, ночь весенняя, как сказать ему люблю. Ой, ты, ночка, ночь весенняя, как сказать ему люблю. Чувства девичьи, ох, встревожены, не найду я от волнения слов. Ой, ты, ночка, ночь весенняя, первая моя любовь. Ой, ты, ночка, ночь весенняя, первая моя любовь. Загораются звезды ранние, в сердце девичьем играет кровь. Ой, ты, ночка, ночь весенняя, первая моя любовь. Ой, ты, ночка, ночь весенняя, первая моя любовь. Мы приготовились.